Здравствуйте, ребята! На занятиях мы часто сталкиваемся с графическими, аудио и видеофайлами, которые в свою очередь имеют расширение. Предлагаю сегодня поговорить о таком явлении, как расширение имени файла, и заодно разобраться, как эти знания могут быть применимы в мультипликации. А поможет вам в этом Буратино. Всем привет! Вся информация, хранящаяся на компьютере, представлена в виде файлов. Каждый файл имеет свой определенный формат. Например, текстовые файлы чаще всего заканчиваются на doc. А изображение всем известного Paint – PNG. Вот именно это окончание и называется расширением. Зная расширение файла, вы с легкостью поймете, какая программа предназначена для его открытия и на каком устройстве можно воспроизвести тот или иной тип файла. Допустим, вы знаете, что формат файла песня.wav является файлом-контейнером цифрового аудиосигнала, и его можно воспроизвести только на компьютере. Но этот файл вам нужен для мультфильма. Тогда вы просто конвертируете его в MP3, так как это самый популярный формат сжатия на сегодняшний день, и звуковая дорожка этого формата воспроизведется не только на компьютере, а на любом проигрывателе. Расширение файла добавляется к его имени и отделяется с помощью точки. Например, мойфильм.wlmp, где WLMP является расширением файла, который говорит о том, что файл откроется посредством проекта Movie Maker. Когда вы попытаетесь открыть его, то автоматически запустится программа, соответствующая расширению. В нашем примере это Movie Maker. Большинство расширений уже давно описаны в интернете, поэтому все, что вам нужно, это открыть браузер и набрать в строке поиска нужный тип расширения. Спасибо, Буратино. Итак, запомним. Архивные файлы имеют расширение изображения, видеофайлы, аудиофайлы, текстовые файлы или документы. Зная, какое расширение у файла, вы без труда сможете назначить программу для его открытия. Спасибо за внимание!